Здравствуйте. В эфире программа «История башкирских родов». У микрофона Руслан Валиев. В нашей студии Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации ШЖР. Здравствуйте, Салават. Здравствуйте. Мы сегодня подведем итоги башкирского восстания, которое прошло в рамках христианской войны Емельяна Пугачева, и будем переходить к истории национального героя башкирского народа Салавата Юлаева. Напомню, что в прошлый раз мы говорили о том, как восстание вошло в завершающую стадию, и Емельян Пугачев был пленен казаками и передан властям. В сентябре он попал в плен, началась нехорошая такая возня, кому его доставить, потому что Пугачев прогремел на всю Европу, и вот каждый хотел вот эти лавры победы присвоить себе. Ведь еще вознаграждение за него полагалось. Ну, офицерам-то не полагалось, это тем, кто сдал, может быть, там кому-то полагалось, и то казакам, скорее всего, ничего, там просто они выкупали свою голову головой Пугачева. Ну, а в Башкирии ведь восстание-то не закончилось в сентябре, оно продолжалось дальше, и как раз в сентябре уже, конечно, активных боевых действий на самом деле не было, восстание подходило к концу, да выжигались последние заводы в горной зоне Урала, как раз Южный Урал, Средний Урал, где густо все это было усеяно заводами. И, как уже говорили в первой программе, одна из главных причин, которая заставила башкиров взяться за оружие, это как раз горно-заводская колонизация. И до определенного момента, когда заводы нужны были Пугачеву, и когда вот эта объединяющая царская или там псевдоцарская идея, что вот он чудесно спасенный император Петр III, всех вот в рамках единой вот такой идеологии удерживала. Они же думали, что они за подлинного царя, ну, по крайней мере, крестьяне. Башкиры, они прекрасно понимали. В принципе, было неважно, кто перед ним. Им важно было то, что он говорит. А он говорил: будьте свободны, как степные звери, и все, и земли, и реки, все ваше, как он говорил. И когда Пугачев ушел из Башкирии, и вот уже те вот бывшие союзники, заводские крестьяне и башкиры, которые до этого были в армии Пугачева, здесь у них конфликт пошел. Царь ушел, и башкиры говорят, процитирую один документ, говорили заводчанам: ступайте домой, срок ваш кончился, отцы наши, отдавшие вам эту землю, умерли, а мы не хотим более уступать. Эти крестьяне, они не были даже в первом поколении еще там. Основная масса заводов, она в середине 18 века была построена. Пугачевщине они существовали 20-30 лет. Ну, может быть, еще только первое поколение. Они еще фактически не утратили связи с своей землей, откуда они были привезены. Вот как рабов из Африки вывозили черных, везли куда-то на плантации Америки, вот так же и здесь, в принципе. Из центральной губернии России вывозили вот это население. Там же тяжелый был труд. Почему восстание это началось и основная масса заводов включилась? Мы в первой программе говорили о воззвании полковника Грязнова. Он говорил: эти приказчики работы изнурили крестьян, что такого нигде и не бывало. А теперь вопрос возник, вот башкиры говорят: ступайте, срок кончился, куда они пойдут? Тоже ведь они в безвыходном положении остались. И вот началась трагедия горных заводов. Пугачева не стало, все, вот этот союз распался. Башкиры, они говорят: мы законные владельцы этой земли, вот здесь незаконно было построено. Крестьянам тоже, куда им было деваться? Это же фактически была тоже гражданская война своего рода, или репетиция гражданской войны 20 века. А такие большие катаклизмы, они всегда внутри кроются какие-то огромные противоречия, и потом вот бывшие союзники, как правило, всегда начинают войну уже друг с другом. Башкиры начинают атаку вот этих заводов, уже начиная с лета, как Пугачев ушел, и один за другим вот эти все заводы горят. По-моему, только у Твердышева, и Мясникова, и Осокиных, и Лугинина на территории исторической Башкирии, я не говорю даже Средний Урал, хотя если брать, это тоже территория историческая, но больше 30 заводов точно вот на территории Южного Урала было сожжено. По тем временам это же завод не просто, как вот у нас сейчас, вот мы говорим, в Уфе витаминный завод, через забор перепрыгнул и пошел. Нет, это же была крепость. Некоторые заводы были настолько огромными, например, Воскресенский завод, да, вот сейчас село Воскресенское в Мелюзовском районе. Но только если вот так сравнивать какой-нибудь город по тем временам, например, тот же Бирск, то Воскресенский завод, он будет и крупнее, он был и мощнее, там у него были крепости, были бастионы, 8 пушек и так далее. Все это начало гореть. То же самое Каскын Самаров, полковник Тамьянская волость, осаждал Воскресенский завод. Долго там шла осада, потом в итоге он захватил этот завод, и много людей он покрошил, и много женщин было захвачено в плен. По прошествии какого-то времени, может быть, они и вернулись обратно на свои пенаты, но не знаю. И вот это все начало гореть. Симский завод, да, обычно припоминают Салават Юлаева, но он был еще взят и сожжен весной, еще когда Пугачев здесь находился. Там какая была ситуация, когда Пугачев уже приближался к расположению вот от войск, там Салават его поджидал, призвал им, что вот встречать царя и так далее. Ну, они оказали сопротивление, и пришлось ему штурмом брать. В Симском заводе вообще было 2000 человек в то время. При штурме завода 60 человек погибло. Без кровопролития, конечно, там не бывало. Ну и потом, когда Пугачев ушел, Усть-Катавский завод они осаждали. Кстати, они
предлагали мирно, вы захватываете наших людей, вы убиваете их, вот Салават и говорит с отцом, а когда мы захватываем ваших людей, мы их не убиваем, просто содержатся и так далее. Ну и вот все это препирательство, в итоге Катав-Ивановский завод не был взят, он был огромный, наступила осень, Башкирия была наводнена карательными войсками, но в конечном итоге более 30 заводов погорело, и судьба их была такой. Большинство из них уже не восстановилось, этих заводов, тоже были свои причины, и вот с этого момента пошел упадок горно-заводской промышленности. В этом плане башкиры как бы ставили цель отвоевать свои земли и нанести непоправимый ущерб вот этой горно-заводской промышленности, горно-заводской колонизации. Они в этом плане, да, вот это восстание своей задачи оно выполнило. Но горные заводы, они не только не были восстановлены и больше не заработали, потому что подверглись разрушению. И не только поэтому. Если бы это было рентабельно, все это возродилось бы. Дело в том, что сама горная промышленность России, она технологически отставала. Все вот эти старые печи какие-то были, в Европу там мартеновские печи пошли и так далее. Технологическое отставание была вторая большая причина. Потом, после восстания в 1776 году, буквально через год после восстания, Екатерина II издала свой указ от 13 июля 1776 года о запрещении строительства новых заводов на территории башкирских вотчинных земель. Челябинские наши историки, краеведы, вот вывод сделали. Правительство Екатерины II, договорившись с башкирскими предводителями, пошло на прямое уничтожение мятежных заводов руками башкир и отказалось от строительства новых заводов. Единицы старшин только не участвовали в восстании. Кулый-Балтачев, Таныбской волости, Карат-Абынской властей, старшина Шарип-Кииков, деревня Чукурова, Татышлинского района, они были искренними сторонниками правительства царского, их нету, их не надо там называть предателями и так далее. Это их позиция. Они честно сражались, и там многие пострадали. Кулый-Балтачев, повстанцы, там весь дом его сожгли, и родственников поубивали там кучу и так далее. Была на самом деле гражданская война, и Кулый-Балтачев, что надо сказать, когда вот следствие пошло по делу Салавата Юлаева, его же использовали в качестве свидетеля, он не давал показаний против Салавата, то есть они вместе ходили в польский поход, он был один из подчиненных Кулый-Балтачева, Юлай Азналин, он был командиром 300-го отряда, тогда как Кулый-Балтачев в польском походе 3000-м башкирским корпусом руководил. С казаками, с крестьянами там вообще даже не церемонились, сразу всех на дыбу поймали в тюрьму и кого-то на плаху, и казаков яицких в расчет не приняли. Вот с башкирами не знали, что делать. Эгильстром, уфимский наместник, писал Екатерине: почти ни один год не проходит, чтобы не рождалась искра, стремящаяся воспламенить внутреннее беспокойство. Лишь бы только явился отважный предводитель, как башкиры готов тотчас же произвести бунт или мятеж. Это он даже после восстания через 10 лет писал. Даже сама Пугачева в октябре 1774 года писала графу Панину: сломав рога Пугачеву и его сообщников, мысли множества вдруг приходят, из которых, во-первых, теперь есть внимание достойное, неверность башкирцев, кои ничем на свете не отягощены были и при всяком случае злодеями объявляются. Тоже что делать? То есть боятся новых мятежей, потому что повстанцы разгромлены, но народ-то не сломлен. Им могут заново взяться за оружие. Это одно. Второе, все-таки как-то исподволь, видимо, чувствовало и правительство. Многие, на самом деле, вот эти соглашения о строительстве заводов, там же как было, они же незаконно были многие построены. Договорились с каким-то старшиной отдельным, ему лично в карман положили там, я не знаю, 100 рублей. Он пошел и подписал с заводчиком договор, и купли-продажи, и бац, огромная территория земли уходит без мирского согласия. То есть это все прекрасно понимали. Многих старшин запугивали, допустим, вот как Симский завод с Твердышем, ну, на самом деле там просто оказывалось давление, Юлай Азналин не хотел продавать, а другой там старшина, там Шиганай Бурчаков, который тоже, видимо, взяточку получил, и он как бы сам подписал несколько старшин. Много вот таких вещей было, и правительство свою вину чувствовало, и решили с ними максимально гуманно поступать, поэтому, когда говорят, там, Екатерина II, по локоть крови, в отношении башкир это вообще не было. То есть это она максимально гуманно обошлась со старшинами и так далее. И думали, и пришли вот к такому выводу, что надо как-то их легализовывать. Есть данные о личном общении Екатерины со старшинами и другими какими-то вот видными деятелями башкирского народа? Нет, скорее всего, там такого не было уже. Это вот последний раз на коронацию ездили Елизавета Петровна, то есть после этого уже вот эта практика поездок башкирского народа на коронацию царей, она прекратилась, в общем-то. И вот эта старая модель взаимоотношений, башкир с царями, как со своими сюзеренами, вассал и сеньор, это все уже ушло. Вы подданы уже не царя, а вот вы подданные государству. Поэтому личные встречи, они потеряли смысл. И началась вот эта проблема. Вот этих старшин, вчера их только они бунтовщики были, а сегодня это нужно легализовать, да? Сначала увещевал генерал Потемкин. Писал генерал не фаворит Екатерины, а
когда, значит, его племянник Петр Потемкин обращался к башкирскому народу со словами: «Не гнусно ли для славного башкирского войска с разбойником и сущим злодеем Пугачевым иметь сообщение?» Вот с другой стороны, другая партия вот этих сторонников жестокого подавления, которую возглавлял Панин, это такая была старая знать, а другая часть русской элиты это были партии фаворитов, которые обязаны были только Екатерине II своим возвышением, и знать русская разделилась на две партии. Старая дворянская, во главе которых Панин был, которые были за жесткое подавление, все, никаких гвоздей. Вот Екатерину тоже знали, кто она такая. Ну, условные силовики и либералы, в общем, Нет, два лагеря. даже не так, которые именно вот такая стародворянская партия считали себя, вот они соль земли. Екатерина и все вот ее новые знать, которая при ней поднялась, это какие-то выскочки по равеню. Скорее всего, так. И старая дворянская была за жесткое подавление. И Панин такой же написал обращение к башкирскому народу: я, говорит, вас там в порошок сотру, растерзаем до сущих младенцев. Я, говорит, крепость Бандеры взял, грозил. И другая партия, вот этих, условно говоря, партий фаворитов, которая говорила, что вот надо помягче. Почему? Потому что они чувствовали, и Екатерина II, она же тоже понимала, что она через переворот к власти пришла. Если вы сейчас это расследовать, показания начнут башкиры там или кто-то давать, там вот мы за Петра III шли, ее очень уязвлял ее самолюбие. Поэтому вот у нее изначально был такой настрой быстренько все это нивелировать и забыть, и все, и так далее. И тем более по отношению к башкирам власть определенно чувствовала свою неправоту во многих вопросах. И поэтому с башкирскими старшинами решили вот обойтись именно вот так. Сделали предложение, поскольку весь край был разорен, как вот Рейнсдорф сказал, половина Уфимской провинции, городов и селений в прах обращена, половина населения либо в плену, либо перебита. Там пресеклось всякие коммуникации, а там в разных островках бушующего моря находилось заводское русское население, которое фактически было отрезано от коммуникаций, фактически было поставлено на грани голодной смерти. И нужно было туда как-то вот эту провизию завести. Это могли сделать только сами башкиры. И вот под видом того, что нужно завозить продовольствие, хлеба, обратились к старшинам, и вот эти бывшие легализации, вот как в Чечне был там, то вчера был боевик, а сейчас перешел в кадыровскую милицию, да, там, или полицию. Вот то же самое здесь. И главный предводитель Ногайской дороги Каранай Муратов, сын Кинзи Арсланова, Сляусин Кинзин, там, Туркмен Инсаитов, Юлай Азналин, отец Салават Юлаев и так далее, собрали свои подводы от своих подчиненных людей, дали приказ, и те люди начали возить на горные заводы продовольствие. Один только отказался, Салават Юлаев. И таким образом башкирские старшины фактически были легализованы. Большинство там из них просто получили, те, кто не попал до этого в плен, билеты о прощении. Те, кто попал уже еще до этого в плен, многих просто наказали кнутом и отпустили. Но кто-то уже к тому времени просто успел скончаться в застенках. Из башкирского народа одного единственного, Караная Муратова, которого было решено, он там был один из самых авторитетных людей, его было приказано доставить в Москву. Его привезли на Болотную площадь для того только, чтобы он видел казнь Пугачева. Чтобы приехал обратно и сказал всем башкирам: все, точно, я вот сам видел, как ему голову отсекли, и чтобы больше никаких самозванцев, которые могли бы себя выдать за спасшегося Пугачева, не было. К вопросу, встречались ли башкиры, не встречались с Екатериной. Башкиры, у нас в деревне эта легенда родилась, что якобы ее к себе Екатерина вызвала. И вот мы, когда начали этот вопрос исследовать, думаем, так ли, нет ли, не сходится. А она в это время находилась в Петербурге, а Карная Муратова, да, только, значит, привезли в Москве, он посмотрел, и он обратно поехал. Не сходится. А он якобы перед Екатериной пришел, на курай сыграл, ну, как всегда, в народной легенде все это. Ну, а с Салаватом что? Салават ходил, Екатерина, кстати, дважды к нему посылала обращение, вот никому. Ну, представьте, там, какому-нибудь яицкому атаману будет она Чике Зарубину писать, там, Чика, приди, там, раскайся. Нет, не сама лично, конечно, а через опять Потемкина. Потемкин обратился к Салавату Юлаеву: истинным сожалением побуждаясь я сделать в последний раз сие увещевание, покайся, познай вину свою, приди с повиновением. Я, будучи уполномочен всемилостивейшую ее величество поверенностью, уверяю тебя, что получишь тотчас прощение. Салават Юлаев ему тоже ничего не грозило. Если бы он пришел, также был бы прощен. Все то же самое было бы, что и с Каранай Муратовым. Тогда бы на Болотной площади не Каранай Муратов, может быть, поехал, а он бы съездил, но и обратно вернулся. Но Салават Юлаев, оказывается, он там со своими товарищами и ближайшими соратниками дали клятву, цитата: «чтобы им до самой их погибели находиться в беспокойстве и не покоряться». Салават Юлаев 25-го до самой поздней осени сопротивлялся, потом был взят в плен, был наказан плетьми там и так далее, и сослан на вечную каторгу в Ругервик. Вот так вот закончилось вот это восстание. И вот последняя как бы такая жирная точка. 17 марта 1775 года Екатерина издала манифест, предававший пугачевщину и следствие по ней на вечное время забвению и великому молчанию. Для нее это было все очень неприятно.
То есть не надо, говорит, никаких расследований, потому что каждый второй бы говорил, а мы думали, что это действительно Петр III, и для нее это же просто, понимаете, да, как это уязвляет ее самолюбие. Как там ради Петра, пьяницы, дурака, которого она прибила, народ был готов восстать, получается, ее не любили. Наверное, она думала, вот меня, наверное, как немку или еще что, хотя большинство людей даже и не знал, там немцы, наверное, даже не задумались. Вот. Но, тем не менее, для нее это было очень неприятно, вот это личный фактор, поэтому она постаралась поскорее все это дело забыть. И только в 30-х годах уже 19 века по просьбе Пушкина ему после личного обращения к императору разрешили вот это дело. Вот он первый начал расследовать и первый, в общем-то, написал историю Пугачева. Правительство, как всегда, не сделало правильных выводов из всего этого. То есть было ясно, что вот народ как-то надо немножко потихонечку освобождать. После Пугачевщины там и было восстание декабристов, и еще сильнее все начали завинчивать. И опять, как всегда, у нас они делают неправильные выводы. А надо было-то наоборот. Сначала крестьяне восстали, потом дворяне восстали. Что дальше? Значит, что-то неправильно. То есть это был хороший шанс пойти европейским путем уже тогда? Можно было. Уже к тому времени надо было, вот после Пугачевщины, не консервировать всю эту ситуацию, а наоборот, потихонечку надо было крестьян выпускать. То есть вот это ограничение, вот это крепостное право потихонечку надо было свинчивать. Потом, может быть, уже где-то к середине 19 века удалось бы вот эту крестьянскую массу освободить и сделать из них там свободных хлебопашцев, там фермеров. Ну, отпустить их, одним словом, без всяких выкупов и так далее. Конечно, мы в 20 веке всю революционную ситуацию, если бы и получили, но не в таком как бы масштабе и в таком формате. А можно ли сказать, что жизнь башкирского народа более или менее вернулась к тому режиму, который был до этой войны, все на круги своя, или нет? Нет, там же как, после этого Екатерина сказала, сломав рога Пугачеву, мысли много разных приходит. Это были не пустые слова. Подумали, после этого начали вводить кантонную систему. То есть уже с середины 18 века фактически башкиры уже начали нести казачью службу, а здесь уже нужно было ее все окончательно узаконить и придать уже более такой системный характер всему. Была введена кантонная система управления, было создано башкиро-мещерятское войско. Смысл этого был в чем? Нужно было так, чтобы вот эта башкирская элита общества, ее нужно было интегрировать с правящим классом России. До этого не было. Поэтому же Пушкин удивлялся, что башкирцы, говорит, были не сами восстали, говорит, а наоборот, говорит, своими старшинами были возмущены, подняты на восстание. И нужно было интеграция. Вот этого не было. Вот это опять, скажем, гениальность, что ли, там, я не знаю, прозрение власти. Нельзя же постоянно и знать, и простых людей, вот как и народцев, так скажем, в таком вакууме, там, где-то держать дистанцию, да, и, соответственно, они будут все едины выступать против существующей власти. А если мы эту элиту их общества, так скажем, интегрируем с нашим дворянством, то будет ситуация совсем другая. Так и получилось. Не зря же уже все, вот первые башкирские дворяне пошли вот в конце 18 века, вот когда было создано вот это башкирское войско, башкиро-мещерятское, вот это кантонная система управления, вот эти старшины стали потихонечку получать дворянство, кантонные начальники и так далее, и так далее, и так далее. Они были полностью интегрированы с правящим слоем империи. А какие блага полагались этим дворянам новым башкирским? Они были сходны с теми благами, которые вот русские дворяне получали? Нет, прав, естественно, у них не было. Они не могли иметь крепостных крестьян. Ну, во-первых, эти дворяне, раз эта кантонная система была управления, они все были должностными лицами этого войска. Получали жалования, соответственно? Да. Раньше с башкирского старшины что было взять? Он от правительства ничего не получал. Он связан со своей общиной, со своим родом. А здесь он, так скажем, бюджетник. Он получает уже от правительства зарплатку. И, естественно, он следит и всех подчиненных держит вот так в кулаке. И уже, соответственно, после введения вот этой кантонной системы уже ни одного башкирского восстания ведь не было. Все. Они, в принципе, стали невозможны, поскольку элита, она стала частью вот этой бюрократической системы российского государства. И все. Вот как бы главный итог Пугачевщины. Ну что ж, закончим тогда нашу историю о Пугачевском восстании и участии в этом явлении башкирского народа. И в следующей программе мы поговорим об истории национального героя башкирского народа Салавате Юлаеве. Я напомню, что в эфире была программа «История башкирских родов». У микрофона был Руслан Валиев. В гостях у нас был Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации ШЖР. Спасибо вам большое, Салават. Спасибо вам. До свидания.